Привет всем! В этом видео сделаю обзор, расскажу про розеточный терморегулятор. Вот такая вот моделька, может где видели, в интернете много где продается. В комплект входит сам терморегулятор с выносным датчиком. Длина провода, сейчас раскрутим, померяем. Я думаю, либо метр, либо полтора. Разворачиваем. 1,5 метра длина датчика. Включается он в розетку обычную евро. При заказе, вы же смотрите, если в Китае заказываете, у продавца могут быть разного вида под разные типы розеток. То есть выбирайте ту, которая вам нужна. Вот, в основном у нас евро розетки. И в этот терморегулятор мы подключаем нагрузку. Такая же евро розетка идет. Подключается, указана максимальная нагрузка 3,6 киловатт. То есть вот 3680 ватт. 3,6. Ну, я думаю, для бытовых приборов лучше больше 2 киловатт. Максимум 2,5 лучше не использовать. Не факт, что внутри там что-то выйдет из строя, но может быть плохой контакт на самой розетке. То есть вы включаете, если там контакты уже раздолбанные, будет плохой контакт с вот этими штырьками, с вилкой. И где-то тут может что-то подгореть. Поэтому я не советую подключать нагрузку там сумасшедшую в 3,5 киловатта. Я думаю, для бытового прибора это уже занадто. Лучше до 2-2,5 киловатт использовать. Датчик здесь выносной. Можно его расположить где-то в помещении. Например, вы хотите там отапливать гараж зимой, где-то датчик выставили, и он будет замерять температуру воздуха. Можно там в подвале использовать. Можно использовать там подогрев аквариума даже. В воду его окунули. Сюда включили нагреватель какой-нибудь и замерять. То есть универсальный прибор. То, что вы хотите подогревать, в тех местах можно использовать. Также здесь есть режим не только подогрева, а если поменять температуры местами, то есть режимы охлаждения. Ну, сейчас мы его включим и все попробуем. Также я хотел его разобрать. В конце видео разберем, посмотрим, как там внутри устроено, что там стоит за реле. Включается очень просто. В розетку вставляем. И терморегулятор готов к работе. Получается здесь первый режим. Это включение-выключение по температуре. Верхний дисплей, вот он показывает, это у нас текущая температура, так как я руками трогал, вот датчик нагрелся. Сейчас, в помещении у меня сейчас 21-22 градуса, то есть температура небольшая. Две температуры, вот у нас вторая строчка и третья строчка. Это температура, при которой терморегулятор будет включаться. Вот если температура упадет до 20 градусов, терморегулятор включится, а температура выключения 25 градусов стоит. Это настройки по умолчанию. То есть нагреется до вот этой температуры, терморегулятор выключится. Так как сейчас температура датчика вот нагрелась 27,2, а температура выключения 25, то он выключенный. Когда терморегулятор включается, загоряется вот здесь синий светодиод. Индикация идет, чтобы вы видели, включен терморегулятор, либо выключенный. И давайте я сейчас попробую температуры повыше поставить, чтобы не ждать, пока датчик остынет. Выставляются температуры с помощью кнопки Set. Мы выбираем, какую температуру настраивать. Вот, например, температура включения. Так, Down это вниз, Up это вверх. И выставляем температуру включения 26 градусов. Вот можно 26. Выставили. Кнопкой Set переключаем температура выключения. И выставляем там 28 поставим градусов. Выставили 28 градусов. Вот, настройки сохранили кнопкой Mod. Выходим из режима настроек. Терморегулятор включился. Вот зеленый индикатор горит. Сейчас я для примера подключу. У меня есть сушилка для обуви. Включаем. Включили сушилку и можно датчик на сушилку положить. Рукой, наверное, быстрее нагрею, чем нагреется сушилка. Ну ладно, пробуем. Вот, нагревается 28 градусов и терморегулятор выключился. Режим нагрева. Теперь, когда датчик остынет до температуры 26 градусов,
терморегулятор заново включится. Если мы поменяем температуры местами, то это у нас будет режим охлаждения. Если мы первую температуру поставим выше, чем вторую, то будет работать наоборот. Ставим, например, вот 29,6 градусов. Сохраняем настройки, то уже работает наоборот. Когда температура вырастает до 29,6 градусов, то у нас включится терморегулятор и выключится, когда температура упадет до 28 градусов. То есть это режим охлаждения. Например, вы сюда включили кондиционер, и датчик уже будет работать на охлаждение. Либо, например, вы ставите маленькие температуры, например, там 4-6 градусов, и можете включить сюда холодильник. Например, у вас какой-то старый холодильник есть, в нем автоматика полетела, вы холодильник в розетку включаете, и он все время работает. То можно его, холодильник, включить в этот терморегулятор, датчик внутри положить, и у вас он будет управлять холодильником. То есть уже режим охлаждения будет работать. В принципе, я думаю, все понятно. И когда режим охлаждения работает, то у нас здесь мигает снежинка, а когда режим нагрева, то тут солнышко рядом. Вот. Сейчас у нас настроен в режиме охлаждения. В принципе, я думаю, по температурам тут все ясно. Ничего сложного нет. Дальше я вам расскажу про функции таймера, которые здесь есть. Там несколько тоже режимов. Что еще я хотел сказать? Кнопкой Set длинным удержанием вы переключаете Цельсии и Фаренгейты. Кому надо в Фаренгейтах, переключайте в Фаренгейты. Но это для того, что, например, если вы случайно включили Фаренгейты, смотрите непонятные числа у вас и не знаете, как вернуть обратно в режим Цельсия, то кнопку Set зажимаете и переключается обратно в Цельсия. И теперь посмотрим на таймеры, которые здесь есть. F1 – это у нас первый таймер, циклический таймер. То есть вот этот модуль, он будет работать уже без терморегулятора, будет розетка, работает по времени, и вы выбираете on, это время включенное, off, это время выключенное. Выставляем настройки, так, это уже другие таймеры, F1, кнопкой set, выбираем часы, максимум 99 часов, и минуты. Вот 2 минуты, можно 1 минуту, 10 минут, то есть вы включили, выставили, например, 5 минут. Работает. Выставили таймер, который отключение. 5 минут простое. Сохраняем настройки. И длинным удержанием кнопки мод запускаем этот режим. Зажали, держим. Включился. Вот синий светодиод горит. Розетка включена. 5 минут она будет работать. Проходит 5 минут. Розетка выключается, 5 минут простое выключено, и потом заново включается на 5 минут. И туда-сюда бесконечно, пока вы не выключите. Будет работать циклический режим. 5 минут включено, 5 минут выключено. Ну, выставляете уже ваше время, которое вы хотите. Выключаем. Смотрим режим F2. Здесь у нас задержка. Сейчас посмотрим, задержка чего. Так же само выставляем время, минуты. 5 минут выставили, запускаем таймер. Мигает CD-ON. Это задержка включения. Это сейчас у нас розетка выключена. Она включится через 5 минут и будет все время работать, пока вы не выключите вручную. То есть это задержка включения у нас идет. CD-ON, вот мигает, через 5 минут включится. Можно также выставить в часах, в минутах, то есть любое время, которое вам нужно. 99 часов максимум. 99 часов там и 59 минут. Это максимальное время. С задержкой включения разобрались. Пробуем следующий режим. Здесь у нас задержка выключения F3. Время так же само. Set выставляем часы, минуты. Выбираем время. Сохраняем. Так же само кнопкой мод запускаем. Удерживаем. Пошел у нас мигать. Светодиод горит. Розетка включилась. 5 минут проработает, потом выключится. Ну и в следующий раз вы уже опять запускаете, уже режим выбираете, можно тот же самый, включили, 5 минут поработало и выключилось насовсем. В следующий раз вы уже сами включаете. Смотрим следующую, последняя функция F4. Так же само, 2 таймера, первый, второй.
по 1 минуте по умолчанию выставлено. Запускаем. Как работает 4-й режим? У нас таймер выключенный. Включится через 1 минуту. Можете выбрать свое время. Задержка включения идет. И потом он проработает выставленное время. По умолчанию минуту. То есть через минуту включится на минуту. Можете выставить свое время, которое вы хотите. Там на 1 час. Через час включится на 1 час и потом выключится. В следующий раз уже заново будете включать, выбирать режим. То есть он не циклически будет работать, а 1 раз. Задержка включения и включится на выставленное время. В принципе, я думаю, все понятно. Все, это все функции. Больше тут никаких других функций нету. Кнопка Reset есть. Это эти все настройки. Если зажать Reset, сбросится по умолчанию на заводские, которые были. Выключаем. И переходим вот в режим терморегулятора. Уже будет работать по температуре. Сейчас давайте раскрутим, посмотрим, что там внутри у нас есть. Здесь у нас китайцы его закрутили такой треугольной отверточкой. То есть крестовая, только вместо креста у нас 3 стороны. Чтоб туда никто не лазил. Я его сейчас разберу. Во. Тупо вот такой треугольник. Кроме винтиков тут еще защелки есть. Нужно будет еще отщелкнуть. Вот. Вот защелка с этой стороны и 2 защелки с этой стороны. Так. Что у нас здесь? Трансформатор для питания самого модуля. И вот наша релюшка силовая. Вот 2 провода, которые замыкают, размыкают контакты. Ну, довольно, в принципе, достаточно. Вот дорожки у нас силовые. И реле написано на 16 ампер. 250 вольт. Не знаю, сфокусируется, но видно будет. Вот. 250 вольт, 16 ампер релюшка стоит. Ну, все равно, вот эти все контакты, которые здесь, вот, не факт, что они выдержат 3,5 киловатта. Ну, первое время выдержат, потом могут раздолбаться, поэтому все равно лучше больше 2 киловатт для безопасности сюда не подключать. В общем, в принципе, все. Соберу я его уже сам. Всем спасибо за просмотр. Пишите комментарии, ставьте лайки. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.